Студенты обратились на самой сессии с просьбой установить флаг э, Академии на э, флагштоке, который находится возле э, фонтана Садко и э, Фонтана э, и юридического э, факультета, который расположен в старой нашей школе. Э, вернее, в, во времена Харитоника там была женочая гимназия. Вот. И я дал такое согласие, помятуя о том, что буквально три дня назад, 8-го, я давал письменное уже доручение волонтерцу, Косору и всем чиновникам с этим связан срочно купить державный флаг, который ну, взношенный, пришел в негодность. И флагшток был свободный. На самом деле это место, которое расположено возле фонтана Садко, не имеет под собой юридического, правового, так сказать, педрунтя. Флагшток является неофициальным вызначенным местом расташивания державного прапору. Официальным являются у нас Флагштоки, которые расположены на здании областной, держ... областной рады и перед зданием слева от входа в соответствии с законом Украины, вернее, с Конституцией Украины. Вот, поэтому никаких э, надругательств э, над державными символами не происходит.